Нет. На двух сбили 13 штук. Зацепил ударили, машина сгорела, но ну, она не говорит, я всегда машину, что это. Ой, ужас. А насвакуировали. А насвакуили а нас вообще стоят, снимали, вынимали у это, что були. Это ужас. Вот 5 часов как брат, но ударило, так что взрыва нету. А это наш самолет, видели, они засекли по радару их. А чтобы не попали в самолет снарядом, они выкинули его на городе. И не разорвался. Там бульдозерами попали, такие барханы. Людям, я не знаю, там детей куча. Заплатят. Через два дома от нас, вот как нам поворачивать, и детань кошечнивы живет И рядом сюда, к нам. Через два дома от нас. И все напротив переулка как раз, упираешься в переулок. Вот. Ну и нас глава всех с улицы уезжает и одним поднимет снаряд. И рассказала, что или взорвался самолет, представь, в деревне не было, или летчик вынужден был, был бросить тут. А что они, как бы, они летали, на съемном, маршрута полями нету, что ли?